Всем привет, ребята! И приветствую вас! Я так давно не записывал видео, потому что мама я маме говорила: мама, давай снимать видео, а мама не говорила: потом. А на сегодня вас научу говорить по-словацки животные. Кстати, я в России. Был в Словакии, а теперь в России. Так, корова, крава, свинья, праса, овца будет и также овца, кролик, кралик. Ром, ты что сюда пришел? Я хочу видео. Ром, давай садись ко мне. Конь. Так. Корова. Полярный медведь. Полярный медведь. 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 Так, кто еще у нас там был? Корова. А мы уже говорим. Ну всем пока, ребята.